Всем привет! Хочу сегодня вам рассказать об одном очень хорошем народном средстве от кашля. Сейчас, конечно же, имеется очень много современных препаратов, но народное средство по сей день эффективное. Я вас не призываю лечиться народными средствами, просто делюсь своими знаниями, которые приносят результат. К тому же это натуральное средство. К тому же, покупая дорогие препараты в аптеке от кашля, я не увидела положительных эффектов. Поэтому вернулась к проверенному годами рецепту, который помогает и не один год мне помогал. Для приготовления лекарства от кашля понадобится стакан молока 250 мл, 1 столовая ложка меда жидкого, натурального, 1 сырой желток от домашнего яйца, 1 столовая ложка масла сливочного и 1 чайная ложка соды. Готовить очень просто. Все ингредиенты, кроме молока, молоко пока отложим в сторонку, вот эти все остальные ингредиенты нужно смешать. Смешиваем до однородной массы. Все очень хорошо и легко и просто смешивается. Просто смешиваем между собой все ингредиенты. Соды берите не полную чайную ложку. Так, готово, смешала. Молоко предварительно нужно нагреть. Молоко я отправила на плиту разогреваться. Я его нагрею, но не доведу до кипения. Просто горячее молоко нам нужно. Пока молоко нагревается, я отправляю эту всю смесь в чашку. Вот так получилось. Хорошенько все размешиваю. Молоко нагрелось. Теперь тоненькой струйкой и постоянно помешивая, я вливаю молоко в чашку и ложечкой постоянно перемешиваю. Вот у нас получается такое вкусное лекарство от кашля. Вот. Все готово. Такое средство я пью 3 раза в день мелкими глоточками. Самое главное, надо не забывать пить на ночь. Это обязательно пить на ночь перед сном. После чего укрыться теплым одеялом и пропотеть. И кашель обязательно пройдет. Будьте здоровы! Если понравилось видео, ставьте лайки, пишите комментарии. Не забудьте поделиться этим видео с друзьями. До скорых встреч! Всем пока!